мы будем умнее на какой-то процент. Потому что у нас есть очень умная штука, которую мне не удалось найти в электронном виде. Поэтому пришлось покупать по старинке в трушном бумажном. Та-дам! 72-й год. Вот он, наш красавец. Есть много моментов, которые вызывают вопросы. И я надеюсь, эта книжечка нам поможет в решении этих вопросов. Красота. Так, очередной день ковыряния с тазиком. Теперь наши камушки, досочки меняются на нормальные противооткатные упоры. Значит, эти звуки. Значит, заколхозил из заднего жигулевского дворника передний водительский, поскольку он мне достался без поводка. Видео на канале Кузница Тест-драйва, когда они свой пазик перегоняли, вы можете посмотреть, у них сломался дворник, переломался поводок, и они с этого пазика сняли и поставили себе. Но, соответственно, у меня здесь ничего не было, поэтому я с помощью напильника расточил здесь этот конус и посадил вот эту часть, выгнал, она была выгнута сюда, я ее перегнул в другую сторону, и у меня получился поводок, у меня теперь есть дворник. Значит, также на него были куплены крышки клапанные, поскольку старые были гнутые, не держали масло, поэтому было решено их поменять. Да и с ними мотор будет выглядеть гораздо красивее, те уже ржавые. Так, был куплен датчик вакуума, который в самом магазине сказали, что редчайшая деталь, которую вы нигде не найдете. Но мы его случайно обнаружили на витрине. Правда, назывался, по-моему, не датчик вакуума, а датчик разрежения или что-то в этом роде. Мелочь, от которой только вот эта вот лампочка загорается на торпеде, но все равно ее лучше поменять, коль есть такая возможность. Также теперь здесь есть трушная табличка «Запасной выход». Кстати, вы меня часто спрашиваете по поводу прав категории D, открыта ли у меня категория D. Да, открыта категория D. Более того, у меня есть коллекция записей с практических занятий. То есть, в том числе есть первое наше занятие, как мы трогались с места, как я первый из группы нашей, первый сел за руль. Если интересно, вам пишите в комментариях, я могу выложить эти записи, они кому-то могут показаться скучными и нудными. Ну, а кто-то посмотрит, как мы учились водить автобус. Автобус у нас был Iveco Turbo Daily. Так что сильно крупного транспорта вы не рассчитываете там увидеть. Но, тем не менее, пишите в комментарии ваше мнение, интересно или нет. Это же совсем другое дело. И, наконец-то, у меня есть инструмент самообороны. Он же ключ баллонный, колесный. Потому что автобус достался без него. И сами понимаете, что без него ездить категорически нельзя. К нему еще такую монтировочку взял, чтобы было чем крутить. Это вещь, которая явно должна лежать вот тут. Смотрим работу дворника. Причем даже самовозврат есть. Неплохо. Коля залез уже в это все дерьмо,
по многочисленным и отметим справедливым просьбам я регулирую зазор клапана. Что могу сказать, что половина клапанов были перетянуты, то есть зазора не было вообще. Половина клапанов болталась как говно в проруби. Такие вот дела. И снова меня спасает крыша над головой. Пошел дождь. Щелей в окнах у нас больше нет. Поэтому это будет и заодно такой себе очередной тест на герметичность, потому что чуть-чуть она подтекала по этим щелям. И сейчас сухо. Тут вот видно, потеки воды были. Сейчас их нет. Уютненько. Ну, вроде отрегулировал. Не знаю, что я нарегулировал. Сейчас послушаем. Но с этими клапанами, крышками агрегат смотрится гораздо симпатичнее. Что, пробуем завестись. Не знаю, слышно или нет разницу, но стук пропал. Ну, в общем, вполне себе спокойный газоновский звук. Вполне плавный и равномерный. Такого стука, как был, я не слышу. Звук. Мягенький, красивый звук работающего V8. У нас никаких утечек нету. Сапун у нас остался один. Ну что, по-моему, культурно звучит. Очень. Ну что, бери, поехали. Поехали. Кружок сделаем. Поехали. Так. Осторожно, двери закрываются.
Открыли масляный радиатор. Двигатель даже нагрелся уже. Ну вот он на холостых без подачи газа сам тянет. Я не газую. Куром даем нагрузку. Ну, в общем-то, нормально. То есть он не глохнет, ничего, обороты не падают. По-моему, вполне культурно едет. Да я бы сказал, что можно ехать. Это люк был? Да. Мы уже не оставляем масляных следов. По масляным следам нас уже не выследят. Вполне ходовой аппарат. Тормоза тормозят, двигатель тянет. Ну смотри, у нас уже коллектор практически не дымится. Остатки масла, по идее, на нем выгорели. Тут у нас произошла катастрофа. Синяя изолента, где трубка прокудилась на ровном месте и начала лить воду. Ну, изолента решает пока. Кстати, нет уже такого лютого газенвагена. Помнишь, даже Да, в те разы да, открываешь да, капот и чад. Ну, это с клапанной крышки лило. Теперь новая крышка, новые прокладки. По-моему, вполне достойно. Ну что, очень симпатично. И вакуума хватает на открытие Это дверей. просто кран нечетко работает, но на самом деле, если выловить положение, она резко открывает. Мгм. Двигатель почти 80 градусов. Ого, быстро нагрелся. А то же вообще не грелся. Да. Ну такого еще не было. Где-то какой-то клапан подстукивает, где-то я зазор чуть-чуть упустил. Тик-тик-тик-тик-тик-тик. Но он еще недостаточно прогрет. Туда лучше не смотреть. Жмакни еще пару раз. Срываем гайки. Высоковато. Что ж ты такой? Ага. Походу вторая. Да. Пошел процесс. Изи. Хм. Фак. Так, сколько у нас сорвано? По-моему, 4.
4, вот эти 2 остались, да? Угу. Держаться не за что. Не, ладно, давай чуть-чуть. Может, если снять ручник и так прямо и провернуть? Ну давай попробуем. Давай. Как тут его? Да, он просто оп. Я в шоке, что ручник держит. Да, что-то держит. Так, ну давай, бус, отъедем чуть-чуть. Что, не едет? Да, он чуть-чуть откатился и стоит. А ну. Блин, ну заводить не хочется сейчас. Фак. Может просто, что сюда он не проворачивается? А тут гайка уже будет. Тут уже сорвано. откручиваться. Тут вот эти 2 остались. А руками ты его хера в жизни сорвешь. Да не сорвать, я же отъехать хочу. А, отъехал. Блин, что за... Давай я сейчас заведу, хрен с ним. Угу. Дернемся. Итак, перед попыткой снятия переднего колеса автобус установлен на противооткатные упоры свежекупленные. Заодно их и испытаем. И свое место занимает домкрат. Гидравлического принципа действия. Угу. Ну, хрена себе какого он размера. Ого. Так впервые на свет Божий появляется ходовка. Так, а что у нас держит барабан? Ничего не держит, Угу. как и предполагалось. Это вам не Волга. Ой-ой-ой. Итак, что мы можем сказать, глядя на это? Ну, подшипники какие-то грустные. Ну, колодки, по-моему, бомба. Посмотри. Вообще. Тут еще колодить и колодить. Ездить и ездить. Да. Так, ну когда уже на место барабан поставим, блин, протупили, надо было проверить, вообще тормозит оно или нет. Ну, тормозит вообще. Так, ну что, расковыриваем это. Давай. Попробуем добраться до подшипников. Тынь. Ну, смазка у нас очень даже живая. Так что напрасно я переживал. Тут нам делать нечего. Снимет крупно. Угу. Я думал, тут уже окаменевшие остатки мамонтов будут. Нет, смазочка на месте, люфта нету. Так, подводом колодок мы тут какой-то отдельный день занимаемся. Угу. А сейчас нет смысла. Сейчас у нас просто ревизия. Так, у нас вот этими вот хернями. Кстати, он должен прикручиваться. Болтанчик. А, болтом. Да, болтом. 3 болтами. Ух ты ё.
нахлобучен. Головки вроде не затирают. Угу. В этом зазор мы узнаем в следующий. Ну что, смертельный номер. Да, постановка на месте. Вам не на «Жигулях». Так, а что если... О. Неплохо. У нас, по-моему, домкрат спускает. Да. Да. Интересно, про домкрата колеса экзаменационный вопрос. Это категория D? Не, может, кстати, и общий. Я что-то на категории B просто не помню таких вопросов в свое время. Может, это новое? Не, в свое время их вообще не Их было. не было. Были чисто по ПДД вопросы. Да, сейчас по устройству автомобиля там дофига вопросов. Угу. Ну, справедливости ради, они более чем базового уровня. Ну, на самом деле, да. Но некоторые бредовые. Угу. Например, вопрос по вычислению нестабильных оборотов холостого хода. Помнишь такой вопрос? Не Метод поочередного отключения форсунок. Отключи мне здесь форсунки. Поочередно. А я посмотрю. Да, по-моему, для машины с форсунками это мало актуально. Это какой-то вообще такой чёс какой-то, не знаю. Но это в свое время был метод поочередного отключения свечей. Свечей, понимаешь, на этом еще ладно. А форсунки что, если у тебя из-за какого-то датчика выделываются холостые, то что тебе даст отключение форсунок? Абсолютно ничего. Так, ну ты, смотри, какой накат. Выбег, точнее. Неплохо. Круто не ищут. Мне кажется, или что-то поменялось? Весь парадокс в том, что да, Оно так не крутилось. оно так не крутилось. Хотя мы, по сути, только почистили грязь. Угу. Вообще очень достойно крутится. Да. А ну-ка посмотрим на видео биение. Круто не, сейчас четко параллельно колесу камеру держу. Ты знаешь, по-моему, для этого колеса все более чем нормально. Да, вроде норм. Резину-то мы, конечно, будем менять, Да, но потом. но потом. Так, ну что, я гайки. Мне кажется, что сильно до удури тянуть не стоит. Вот так и хватит. Не должен. Финальный круг почета. Мы пока его дергали, чуть-чуть разрядили аккумулятор. Сейчас он уже на холостых зарядился. Ролики в дверях стучат. Мне кажется, он как-то аж легче покатился. Думаешь?
Карбюратор надо еще настроить будет. После регулировки клапанов машина заработала немножко по-другому. Интересно, со второй передачи. Самотрогание нормально, провал при нажатии газа. Это к карбюратору. Но у нас еще трамблер вакуумник, скорее всего, там не работает. Мы же еще не меняли трамблер. Тест тормозов. Неплохо. Удовлетворительно. Это я не на максимум, это я так просто... Угу. А хочешь, запусти меня снаружи, тебя сниму? Давай. Что? Аппарат все более и более приближается к работоспособному виду. Оставайтесь с нами. В следующей серии будем делать еще что-то.